Вот и настала пора, добрался я наконец-то до этого глубинного скважинного насоса, насоса для скважин. Пишу для вас видеоролик для тех зрителей, кому будет полезна эта информация, для тех, кто попал в подобную ситуацию, он не знает, откуда ноги растут. Вот, это вашему вниманию предоставлен насос, глубинный насос для скважин с определенными дефектами, которые появились в его эксплуатации, во время его эксплуатации. В общем, данный видеоролик будет, скорее всего, отснят в нескольких дублях, по нескольких этапах, несколько частей. В первой части я вам конкретно опишу, в чем проблема, какие у него симптомы проявляются и почему я к нему вообще, собственно говоря, полез и достал его с колодца. Это устройство у нас установлено в колодце, не в скважине. Как бы вода чистая, без примесей, без фракций песка, без абразивных частей. Скажем так, на устройство гарантия порядка 2 лет, проработало оно у нас порядка 6 лет, 5 лет, плюс-минус. Вот. Но по отзывам людей на просторах интернета эти насосы работают и по 10 лет, и по 15 лет. В общем, система незамысловатая, система простая, обычный асинхронный двигатель. Сейчас я его держу за камашками. Вот это вот заборная часть, вот это выходное окно, отверстие. Ну, кто знает, кто разбирается в конструктиве, тот поймет о чем. Итак, насос второй раз у меня уже на обслуживании. Первый раз я ему заменил рабочую пару. Это шнековый насос, повторюсь. Заменил ему шнек. Нет, вру. Я заменял ему одну из частей рабочей пары. То бишь, в конструктиве заложено, что вот здесь внизу есть фланец, через который крепится вот эта вот вся нижняя часть, точнее верхняя часть. Она просто-напросто вышла из строя, так как контактировала с абразивом колодца. Я не знаю, куда там был песок, но эта частица, шайба, у меня, к сожалению, ее нету в наличии, дабы показать, что она собой представляет. Вот, эта шайба стерлась. И сама рабочая пара, шнек и втулка, в которой этот шнек вращается, она пошла на перекос. И насос работал, грубо говоря, постоянно в нагрузку. Помимо того, что он качал воду, так он еще и поднагружался трением. Вот. Так я туда залез, все поменял, погрузил в колодец, он проработал, почистил его, он проработал буквально несколько месяцев. И дальше у него стали проявляться определенный ряд симптомов, симптоматика. Зажимаешь клавишу включения, он гудит, но воду не качает, отказывается качать воду. Думаю, в чем же проблема? Проверил его под нагрузкой в колодце, без нагрузки проверил, вот так вот разобрал его, достал, шлангу снял, воды туда немножко залил, чтобы это все было дело, работало не на сухую, скажем так, а смазывалось водой. Как это смешно не звучит, смазывалось водой. Да, завод-изготовитель просто запрещает эксплуатировать эти устройства без воды, без жидкости. Так, под нагрузкой проверил колодца, он отказывался работать, достал из скважины, из колодца, запускается, но запускается он как через раз, а то и через два, на третий раз может и выстрелить, как говорится, раз в год и палка стреляет, так же самое, как и этот насос. Думаю я, в чем же может быть проблема. Разобрал, полез, достал этот шнек, рабочие части. Кстати, он сейчас у меня рабочая часть лежит в гараже. Здесь установлена новая пара. Дальше, скорее всего, я буду наглядно демонстрировать, как же его разобрать и в чем все-таки неисправность проявилась. Поменял рабочую пару, собрал все до кучки, как положено. В розетку втыкаем, кнопку включения питания нажимаем, а оно все равно не работает. Полез на просторы ютуба, полез на просторы инстаграма, у GPT-чата начал спрашивать, в чем может быть проблема. Может я вот эту часть, вот эта часть, вот верхняя часть, да, она здесь крепится на 3 сквозных болтах, 3 болта, и вот эти ушки, за которые сам фиксируется, собственно говоря, сам насос. Разобрал его, думал, мало ли, может на перекос как-то собрал, да нет. И у одного из блогеров, у одного из владельцев канала на YouTube, я нашел такую информацию, что он разобрал эту всю часть и смазал трущиеся детали. Но этой смазки хватило буквально на месяц эксплуатации, да? Ну, то бишь, вы сами понимаете, какая бы смазка ни была, какой консистенции, рано или поздно вода ее смоет. Ну, что и сделал я, провернул то же самое, смазал, вот он так стоит на полу сейчас, да, я его включу розетку, он будет работать. Как только я его погружаю, внимание, как только погружаем его в воду, в жидкость, да, есть еще и большая глубина, он сразу же начинает проявлять ту же симптоматику. Гудит, но воду не качает. Ладно, у меня есть техническое образование с автоэлектрикой, с электрикой, я знаком. Думаю, разберу, посмотрю, что да как внутри обстоят дела, вот в этой части. Но перед этим я решил все-таки убедиться, в чем же проблема. Еще раз вынимаю из колодца, разбираю, держу за рабочую часть, за шнек своего сотрудника, ассистента, прошу воткнуть его в розетку. Я держу рукой шнек, рабочую часть, да, а он ее с трудом запускает. То бишь, о чем это может свидетельствовать, да? Либо же вышла из строя пусковая обмотка, либо же вышел из строя конденсатор. Тут есть вот здесь, в нижней части, встроен пусковой конденсатор. Конденсаторы по емкости разные,
и от мощности все зависит. В данном случае здесь установлен конденсатор на 15 микрофарад. Так вот, как же это все дело разобрать? Так как я уже выявил причину, неполадку, да, либо же обмотка, либо же конденсатор, я решил копать глубже. Нужно было добраться до конденсатора, что я и сделал подальше, и шел по пути малого сопротивления. Я начал копать от конденсатора. В чем, в принципе, где я, в принципе, и попал в точку. Вышел в данном случае конденсатор из строя. Итак, я переместился с одной лавочки на другую. Вот, с помощью вот такого примитивнейшего устройства, которое фактически есть в каждом хозяйстве, тех, кто проживает в селах, городах, и у кого есть техническое образование, мало ли, возможно, вы электрик, знаете, что это за приблуда. Это мультиметр, да, тестер простонародье. Выбираем в шкале режим, как бы сказать-то, вычисления емкости конденсатора, оставшейся или явной емкости. Вот. И просто-напросто проводим измерения. Вот этот данный конденсатор, вот он, я его держу в руках, который был установлен в моем конкретно глубинном насосе. Так, как я говорил, на 15 микрофарад. О характеристиках его сейчас говорить мы не будем рассуждать. Провода короткие такие, потому что я его откусил, часть проводов осталась в корпусе самого насоса. Вот. Но здесь как бы явно выход из строя конденсатора. По какой причине это произошло, я не знаю. Возможно, действительно потому, что сам рабочая часть насоса вступала, скажем так, сейчас скажу, в клин. Вот. А возможно, просто сроки эксплуатации. Или же перегрев. Я в этом, в принципе, как бы сильно не шарю. Вот. Кому нужны характеристики, вот, пожалуйста. Повторюсь, это старый конденсатор. Но трещина на корпусе не всегда говорит о браке, да? Вот. Поэтому я взял мультиметр, тестер и проверил оставшуюся емкость. И с 15 микрофарад плюс-минус 5% отклонения осталось тут 6,7. То бишь чего все-таки мало для запуска двигателя. И по итогам был приобретен вот аналогичный конденсатор, подобный, такая же емкость, такие же параметры. Правда, отличается он чем продолжительностью срока службы. Аж на 21 год гарантии дают. Вот, а у этого только на 10. Рабочая температура 25 плюс, 25 минус градусов, 70 плюс градусов, да? Так, это герметично запаянный конденсатор для погружения как раз таки в масляную ванну. Дальше, подальше я вам покажу, наглядно продемонстрирую, о чем речь идет. Но это уже второй конденсатор, который я приобрел. Первый был этот с проводами, а первый был с выходами под фишки. Продавец-консультант меня убеждал, что они ничем не отличаются. Он, к сожалению, сейчас лежит в доме, чтобы наглядно вам продемонстрировать. Вот, возможность отсутствует как бы. Но важно понимать, если у вас получится так, и пусть будет так, что конкретно в вашем глубинном насосе, скважинном насосе шнекового типа вышел из строя конденсатор, и вы зажелаете подобрать аналог, дабы заменить его, смотрите внимательно и опирайтесь на что? На емкость, на напряжение и самое главное на его размер, на его габариты. Потому как это очень было обидно. Мы поехали в город, 2 раза ездили в город. Первый раз приобрели, второй раз поехали менять, и третий раз уже купили вот этот конденсатор, а тот лежит у меня в доме. Он по габаритам немножечко выше, вот где-то вот так, на полсантиметра выше, нежели этот. Эти полсантиметра сыграли злую шутку. Да, у него здесь были контакты расположены. Я контакты, они строго расположены к конденсатору, грубо говоря, вертикально. Я их подогнул, фишки одел, запаял, начал его выгружать туда, в, скажем, масляную ванну, в его рабочее положение, и он оказался на 0,5 сантиметра выше, чем надо. И эти как раз 0,5 сантиметров очень важны. Поэтому будьте предельно внимательны. Выбирайте конденсатор правильно и по параметрам, по характеристикам, а также по его габаритам. Вот, что хотелось бы сказать. В конденсаторах мы разобрались с вами. Сейчас буду также ставить на паузу и рассказывать, как же добраться до места жительства вот этого друга в самом глубинном насосе. Как вскрыть этот корпус и в чем нужно быть предельно внимательным. Итак, наш товарищ, призванный на помощь, созданный помогать людям в кадре. Очередное китайское изобретение. Вот. Ну, ближе к теме. Конденсатор я поставлю вот сюда. В общем, по конструктиву. Напоминаю, это нижняя часть насоса. Здесь, вот в этом месте, расположена как раз таки масляная ванна, в которой проживал вот этот наш друг. Чтобы сюда добраться, вам понадобится обычная плоская отвертка. В данном случае у меня вот в таком экземпляре имеется. Либо нечто подобное с таким вот жалом плоским, да. Вот. И либо пассатижи, либо же круглогубцы, либо съемник для стопорных колец.
Вот. Это он уже подразобранный. Собирается дело это как? Вот это ставится заглушка, стоит заглушка вот здесь. Она полностью вооружается, забивается в резиновую проставку, вот этот клапан, я не знаю, как его назвать, да? Вот. Заподлицо, как у меня отец любит выражаться, она вооружена, забита, туда запрессована. А сверху, вот в этих вот углублениях, вот здесь, установлено стопорное кольцо. То бишь, что нужно сделать для того, чтобы его, это все дело разобрать. Желание вам понадобится, свободное время, ну и ресурс жизненный, физическая сила и материальное благосостояние, дабы купить вот эту вот вещь. На замену вот этой вещицы. Короче, ближе к теме по существу. Снимаем стопорное кольцо. Дальше вытаскиваем вот эту крышку-заглушку. Некоторые люди, я смотрел, они как достают ее. Просто-напросто вот сюда что-то острое вставляют, пытаются его выковырять. Но у меня это получилось на троечку. Я пошел по пути малого сопротивления. Я взял просто плоский предмет, повторюсь, в данном моем случае отвертку, и начал аккуратно, поддевая, выковыривать вот эту крышку за ободок. Да, не совсем аккуратно вышло, вот тут видно. Вот здесь видно повреждение. Ну ничего, я ее наждачной бумагой затер. Думаю, будет ходить. А дальше мы просто берем этой же самой отверткой, аккуратным вот образом, макаром, вот так поддеваем эту резинку. И ее вытаскиваем на себя. Резина здесь плотная, так что порвать вы ее никак не сможете. Таким вот образом поддеваем на себя и вытаскиваем. Отставим в сторонку. А дальше вот мы видим, сейчас я встану, посмотрю на камеру, как там стоят дела. Да, вот. Вот видны провода, два провода. Это уже желтенькие провода. Это я нахимичил с термоусадкой. Повторюсь, так как я уже устанавливал сюда конденсатор. Вот такого плана, только с выходами под фишки. Папа, мама. Вот. Так, папки или мамки тут установлены, да? Но в дальнейшем я их буду отсюда откусывать и просто-напросто припаяюсь напрямую вот этими проводами в разрыв. Как бы по заводу все будет. Вот. В принципе, разобрали, достали, прозвонили, емкость проверили, органолептическими свойствами определили. Возможно, у вас он будет лопнутый, треснутый корпус, как у меня в этом вот случае, да? И сразу будет наглядно видно и понятно, что он уже бракован и с дефектом вышел из строя. Ну, или же раздобыли вот такое устройство, дабы полностью убедиться, что в этом все-таки виноват конденсатор. Вот. Измерили его емкость. Если виноват конденсатор, значит берем, идем в магазин, демонстрируем товарищу продавцу ваш вариант, приобретаем подобный или аналог, подпаиваемся, возвращаем сюда, проверяем. Главное, помним, как я уже выразился, за его габариты и за его емкость, за его характеристики, параметры. Проверяем, запускаем, работает, погружаем скважину в колодец и радуемся, наслаждаемся. Вот. В принципе, как бы так. После чего дальнейшие мои планы какие на сегодня. Я вот эти все провода буду откусывать, припаиваться, как я сказал, уже напрямую в разрыв, да, устанавливать, собирать. В масло, слава богу, ничего такого не нападало. Надеюсь, надеюсь, собирать. И прежде чем погрузить его в колодец, проверим на работоспособность. Я, скорее всего, сделаю как? Разберу вот эту часть, нижнюю-верхнюю часть, рабочую часть насоса. Вот. Дальше возьму с пальцами за ротор двигателя, ну, за рабочую часть, за сам шнек. И ежели у него хватит этого конденсатора силов, чтобы провернуть этот шнек у меня в пальцах, значит, моя идея, моя задумка, мои предположения были верны, которые я проверял, кстати, прибором, да. Вот. Хватит силов провернуть в пальцах, это же замечательно, значит, я попал в десяточку. А если не хватит, значит, проблема все-таки в поджаренной пусковой обмотке. В принципе, как бы все. И добавок ко всему, я добавлю пару своих слов. На момент проверки его и выяснения, когда я был в поисках ответов на вопрос, почему же он отказывается работать, что с ним не так, и какие я манипуляции проводил, я вам уже рассказал в предысториях. Вот, когда я брал его пальцами за шнек, вот я брал пальцами за шнек двумя пальцами за ротор двигателя и еле-еле его держал. То бишь сопротивление было минимально. И у него не было, отсутствовали силы для того, чтобы было провернуть даже у меня в пальцах его шнек, рабочую часть. Что можно говорить уже о том, когда он вооружен в колодец, и он поднимает столб воды на высоту, допустим, 20 или 30 метров, ну, в зависимости от характеристик. То бишь, это же абсурд. Так что, как-то так, подрезюмируем. В данном случае, в моем случае,
вышел из строя конденсатор. Но это только предположения, которые пока что я подтвердил органолептическими свойствами своими, вот, когнитивными, прошу прощения, наглядными, с трещиной на корпусе конденсатора. Плюс я его проверил мультиметром-тестером. Так что хватит разговаривать, нужно действовать, собирать и проверять. Ну, я надеюсь, меня хорошо слышно. Итак, мы сместились, поменяли локацию. И прежде чем и приступить к испытаниям, полевым испытаниям, хочу его немножко подразобрать и посмотреть, как он будет работать без нагрузки. То бишь, изъять с него рабочую часть шнек, которую, и воткнувши в розетку, проверить, были мои догадки верны или нет. Обойдется ли это все дело заменой конденсатора, и насос будет исправно работать, или же все-таки конденсатор мы приобрели зря и пошабашила, скажем так, на сленговом языке, пусковая обмотка. Ну что же, приступим к разбору. Я сейчас насос перевернул так, как он вооружается в колодец. Вот это вот заборная часть, да, вот это вот подача воды, столба воды. Что нужно сделать? Отвинтить 3 болта по периметру верхней крышки фланца и вытащить его наверх. Что же, сейчас будем пользоваться вот таким вот помощником. Короче, погнали. Вот таким вот нехитрым способом разобралась вся конструкция. Мы видим, одна из рабочих частей — это фланец, втулка, я не знаю, как она правильно, верно называется, да? Вот шайба, о которой я упоминал. В этих насосах чаще всего из строя первая выходит из строя эта шайба, вот эта вот промежуточная, которая крепит вот эту всю резиновую часть, точнее это резиновая часть, но внутри идет втулка металлическая, резиновая стена способом вулканизации, да? И эта часть вся крепится к вот этому вот фланцу с помощью проставочной этой шайбы. Как заявлено производителем, она нержавеющая или оцинкованная, но это вторая шайба, которую я заказывал. Первая стандартная его, которая шла в комплекте, она сдалась спустя 2 года эксплуатации. Вот. Что повлияло на это? Ну, скорее всего, агрессивная среда в колодце. Вот. И возможно, как же называется? Сейчас скажу. Ну, та мелкая фракция, возможно, песок или что там еще. Абразивные частицы назовем их, стерли саму вот эту вот поверхность шайбы, и она попросту распалась, рассыпалась в порошок. Но немножко сейчас не об этом. Верхнюю часть мы вытаскиваем. Обращу ваше внимание, что вот в этой части, да, одна из рабочих частей, вот эта часть, непосредственно сам шнек, вот эта вот часть, она должна вращаться очень, таки скажем, мягко и плавно, без закусываний, без подзаеданий, что в принципе и было мной проверено. Повторюсь, упомяну, что вот эта часть шнек и обратная часть, вот эта вот часть, это уже новое, заводское, лежит в гараже. И как раз таки из-за агрессивной среды колодца, из-за мелких частиц абразивных, песок и тому подобное, шнек, покрытие промированное, оно сдалось и протерло вот эту вот часть резинового покрытия, протерло до металла. То бишь коэффициент полезного действия минимален стал. Столб воды он поднимал нас на определенную высоту, в нашем случае 7 метров, но давление было уже не то, и принято было решение заменить. На просторах интернета, благо, это все запчасти есть. Что же, а дальше, чтобы проверить это все, работает оно исправно или нет, нужно снять червяк шнек, демонтировать. Он откручивается от руки. Главное его застопорить вот здесь вот на роторе насоса, двигателя, да, роторе двигателя есть грани такие под ключ на 15, по-моему. Можно просто его зажать и провернуть. Здесь необычная резьба, это главное, что я хотел сказать. Здесь она левая, то бишь не как мы привыкли правая, а здесь левая. Здесь закручивается против часовой, откручивается по часовой стрелке. Будьте предельно внимательны, будьте с этим. Вот. Разобрать я разобрал, а проверить-то я его сейчас, в принципе, как бы и не смогу. Отснимаю видео, часть видео намеренно, поскольку откладывать дуло, это уже длинный ящик, я не мог. Записана первая часть была еще 2 дня назад, а как 2 дня прошло, нужно же допилить это, сюда монтировать и наконец-то с вами поделиться. Вот. А почему не могу проверить? Да потому что нету электричества. Отключили электроэнергию сейчас, насколько это по времени не знаю, на час, на 2. В общем, ждем появу электроэнергии в сети, в розетке. Проверяем и включаемся под запись. Как-то так. Ну а пока я его доведу до кондиции, откручу шнек, вот, подготовлю весь этот чудо-инструмент к проверке. Да будет свет, сказал электрик, сунул руку в провода. Правильно. В общем, электричество побежало по трубам, по проводам. Сегодня утром уже 25 числа. Я целую ночь ждал этого момента, дабы проверить вместе с вами в режиме
онлайн. Ну, для меня это онлайн. Вы, соответственно, будете это все наблюдать уже после монтажа видеоролика. Все, что были верны мои догадки или нет в отношении конденсатора. Так, приступим к проверке. Червяк я, как можно видеть, червяк я скрутил. Осталось приготовить втулка, демпфером его называю я. Червяк мы откладываем в сторону. Вот сейчас втыкаем, отзаем розетку. И в режиме онлайн проверяем, тестим, все ли так складывается, как нужно. Или все-таки насос мы выбросим в утиль. Ну что, поехали. Пуск. Это есть. Как же он будет вращаться, если я его буду держать пальцем? Ну-ка. Ну слушайте, мои догадки были верны. Все так. Я очень этому рад. Вот я беру его пальцем, я его остановить способен, естественно, если был так сильно зажат, да? Ну вот пальцами притормозить не очень-то получается. Получается с трудом. Как было видно на видео, пальцами его остановить затруднительно. То есть нужно держаться за сам корпус насоса и за саму втулку рукой прям уверенно хватать таким богатырским хватом. В общем, я счастлив, что все-таки проделанная моя работа по диагностике и устранению неисправностей была оправдана. Вот честно, в душе прям такое тепло, когда ты достиг желаемого результата. То есть твои предположения, догадки, они соответствуют действительности. Или как по-другому выразиться. Ожидание равно реальность, равно действительность. А дальше собираем эту часть, накидываем на корпус, скручиваем все, выгружаем в колодец и успешно эксплуатируем это чудо-средство. А теперь, дорогой зритель, я благодарен за просмотр. Я буду очень рад обратной связи. Если мое видео было для тебя полезным, пиши, комментируй, лайки, дизлайки, конструктивные обсуждения. Буду рад вашей активности. Все. Всем пока-пока. До скорых встреч. Истинно ваш Евгений.